Вон, настроили целый комплекс тюльпанов. Ну, тут констатируем, что изменилось с осени. Что так сложилось, что мы не ездили на дачу полгода. Мама говорит, еще там один. Вот были вот эти только маленькие, а большие сейчас мы к ним подъедем. Вот это, да, и смотрю слева, да. Целый район. Ну да, вон там еще стоят краны. Вот с этой стороны особенно. Они были в прошлом году. И вот еще новая Москва. Она слева еще один район выросла. Да. Мы едем еще по Москве. То, что есть новая Москва, кусочек. Такой аппендикс. Как раз мы едем по ней. Он говорит, смотри, сколько понастроили. Да, за зиму тут дали жару. Да, прям кварталами целыми. Угу. Это у нас дублер СКАДа платный, да. Мы едем по бесплатному, потому что у нас ходит поворот на дачу. О, наш поворот в лес. У нас личный мост на дачу. Он идет только к нашим дачным участкам. Над модным МКАДом. Ой, СКАДом. Вот такая у нас красота. Здравствуй, дача. Здрасте. Слушай, что там? Солнышко. Непонятно. Где пробито? Вот вот, да, кто-то там приехал, что ли. У всех столько же покупочек на дачу. Первый раз всего надо. Дома накопили. Порошок я списала на дачу, потому что меня что-то я пристрастилась к гелям для стирки. А тут муж мне подарил картины. Воды еще, потому что водопровод не включали. Пруд, который надо чистить, выжил. Вот, мама говорит, кто-то что-то вмятин. Как будто кто-то въехал тут после зимы. Что-то непонятное. А вообще какие дырки тут. Какие-то непонятные штуки. Ну, сейчас будем разбираться. Вещи немножко переносили наверх, туда-сюда. Пойдем немножко. Теперь давайте пошли инспектировать, что тут выросло. Ну, не знаю, выросло у мамы, не у меня. Я далеко от этого всего. Так, мама что-то звала там. Лен. Солнышко. Тюльпанчик уже. Тюльпанчик уже готов. Ой, незабудки вон там будут. Мам, что ты тут вырастила? Не приходя на дачу. Сейчас будем поднимать мусор. Еще тюльпанчик. Его пионы. Да, попьем сейчас, съедим пионы, тюльпаны. А вот смотри, гиацинты вылезли. Гиацинтик вырос, да, и вот еще маленький второй. Вот гиацинтик. В этом году, видишь, я ничего не сажала. И второй. А что у нас? Что у нас в парнике маманском? О, я вижу желтые цветы. Вот они. Выросли желтые эти одуваны. Желтые одуваны — это святое. А вот еще есть желтые тюльпаны, но они уже, мы к ним немножко припоздали. Немножко к желтым тюльпанам. Сейчас будем крутить, еще вода не работает, будем крутить штуку. Вот это вот. Будем делать себе воду. Потом включим, но сначала поработаем. Чеснок вырос. Чеснок можно есть. Класс. А где он? Где-то тут. Вот целый грядка. Фу, как с парника. Ничего себе, маман грядку нарастил. От прошлогоднего. А тут тоже еще кусочки есть. Мы его не сажали, он сам растет. Он, видно, там остались зубчики. Да. Вот надо вырывать и есть, он свежий. Свежий. Ой. Салат сейчас и так нарежем. Мам, ты довольна? Ой, а это смотри, яблоньки все. А, это ее закрыли. Да.
Молодая яблонька. Что за сорт? Хоть еще сорт. Просто яблоки. Выжила? Будет цвести и будет хорошо. Уже начала? Да. Ну вот тут. Ну, пошли, побеги. Но еще не цветы. Вот дикий лук. Это яблони вон тоже все. Вот дикий лук, а вот сирень будет. Ничего себе, дикий лук. Он растет как, я не знаю, кто. Дико. А это кто? А это вот клубника. Это какая-то картошка. Вот она. Клубника, ее надо распаковывать. Поддевать этим лопатой. Тебе идет зелень. Да. С ключами я перейду. Как же. Зелень дача. Смотри, какие цветы, Лен. Вот. Где? Вот на углу. На углу. А, сиреневые. Вот. Вот сиреневые цветочки на углу. Я еще за дом не заходила. Сейчас зайду за дом. Тут еще кусок. Тут потом будет клематис летом. Красивейший мамин. Тюльпанчики еще есть. И пиончики набирают свои. Красота. Там у нас баня. Тут тоже скоро все зацветет. И там в бане у меня есть кресло, качалка. И я думаю, ну так я планирую, когда будем летом какое-то время на даче, я там почитаю, сделаю подкаст, почитаю книжку шейха, которую я привезла из Эмиратов. Я сама еще не читала, будем читать с вами вместе. По паре глав за один подкаст. Где голубика цветет? Бадан. Баданчик. Он еще только набрал свои эти. У меня сейчас из носа течет от удовольствия. Там голубика. Где там? Цветочками. Вот пойдем вдоль забора. Вдоль забора, мама сейчас покажет всех к забору. Тут у нас бочки. Вот это у мамы модные эти. Это хозяйственная служба. Хозяйственная служба, но это как компот. Вот смотри, цветет. А это голубика, такая большая куст. Вот. О, а я думаю, это какая-то смородина. Голубика. Вот она, малюшка. Малюшка, голубика. Она желтеньким каким-то цветет, так здорово. И на этом кусте желтеньким цветет. Красиво так. Красавица. А это у нас смородина. Ну тоже, ну это что-то. А, она уже завязалась или это только цветет. Завязки. Вот. Черная смородинка. Я взял с собой, да, конечно, мало ли, вдруг пригодится. Ну, вдруг. Поэтому я... Да, переоделись все уже в домашнее, в дачное. И, значит, у нас теперь следующая задача. Вот сейчас пришли ребята помогать нам пустить воду. Потому что вода у нас только в колодце. Ну, можно, конечно, крутить. Но они сегодня свободны. Сейчас будем запускать водичку. Тогда можно суп сварить. Да, и, ну, что-то. Вода, всегда есть вода на даче. Там наверху обогреватель у нас для горячей воды. Тут все запустят на оба этажа на воду. Потихоньку заработала. Только что плевалась. Этим водой только что плевалась. Тут у нас на втором этаже тоже бомбежка. Здравствуйте. Здравствуйте. Да, потому что ребята сейчас тут все тоже проверяют. Сейчас будут запускать все вот эти шланги, все соединения. Надеюсь, будет все хорошо работать сейчас. Потому что в прошлом году вот меняли вот этот вот унитаз. Потому что он лопнул. Вон нашу все бутылки привезла другие.
свои поилки сюда, потому что пью воду наверху, ну сюда внизу стоит краник с очиститель. Я ношу наверх себе попить. Ночью у мамы внизу он есть. Вот ребят нам помогли вытащить лавочки. Наши лавочки, где мы с мамой все время продаем булавочки. Так, мы сидим в этом и в этом. Тут всегда под нашей туей. Вода пока не идет, но потихонечку. Еще у нас одна лавочка есть за углом. А, туда еще не вытащили лавочку, ребята. Но мы завтра сами вытащим. Еще здесь у пруда всегда стоит лавочка, вот там. Лавочка — это всегда хорошо. Это всегда классно. Можно и посидеть, и полежать, и посплетничать. Хорошо, что пока еще не жарко. Осталось, ну, муж будет маме помогать убирать траву. Я привезла Альт с собой, буду заниматься. Дел полно, но маме помогать в чем-то, конечно. И работать. Ну все, у нас все заработало. Сейчас наполняем бочку, ребят, наполняют, чтобы уже поливать парник. Мы ждем, когда вода нагреется в этих обогревателях, чтобы можно было мыть посуду, мыться самим. Ура! Вода пошла! Ура! За зиму сливать. За зиму, да, сливать воду надо. Чтобы чистой набиралась. Но это нет, это легкое очень, надо потяжелее. Да. А то и тяжелый. Для полива бочки тут наполняем, да. Посмотри в сторону. Вода застоялась в колодце за зиму. Сейчас будем все мыть, сливать. Да, выликивай. Вот сейчас бы ковры мыть, а не летом, да? Что-то у нас под раковиной потекло. Так мы радовались, потом обнаружили мокрый ковер. Эдик, а это Все, я мужчине. Яника нет давно уже. А вот это кому? Неделю 2 назад. Все, время вечера. Тут большой камин. Где наш любимый мальчик? Лугает. Мама, главный костровой у нас. Это что-то он горит, не разгорелся. Разгорелся он уже. Все уже. Хорошо он горит. Сейчас будем ужинать с камином. А тепло. Как сегодня работали наши ребята, мы видели, как горит огонь. На что можно смотреть бесконечно. Как горит камин, как работает человек. Как, а третье что? Как течет вода. А, как течет. Она вода у нас сегодня текла прямо из-под раковины. Да, фильтр у нас чуть-чуть сегодня не затянули, и вода у нас текла прямо из-под раковины вниз. Надо было подтянуть. Ну да, да, покрепче. А они как бы вроде как и нормально, а она как раз. Ну, хорошо, что быстро, ничего не надо докупать. Быстро наладили быстро все. Мама рвач. Снизу должен гореть. Все? Не, смотри, как красота какая. Ой. Надо эту взять. Мамы. Палки. У тебя тут есть, у нас тут есть целый набор, чем ковырять. Мама, палкой. Нормально. Надо вставать. Красота. И палку туда же, да? Горит.